Это раньше. Любой отъезд был равно побег. Когда мой район словно поле минное. Когда память душит так в октябре, что почти не ешь и не спишь стабильно. Когда шлешь слова по всем адресам, узнаешь в ответ, что тебя там тоже. Что хотел приехать, обнять желал. Говоришь в ответ, как одной же сложно. Так и было до. Осень будто враг. Город весь флешбэк. Память — наказание. А теперь отъезд — это просто блажь. И давно не жду я ничьих признаний. Если сожалеть о своем пути, значит, недовольным быть о настоящем, то мне стоит всех поблагодарить, разослать спасибо всем ошибкам страшным. Жаль, что я давно не храню на сим старых адресов, что скучали тоже. Радуюсь теперь листьям золотым. Никому не вру, что одной мне сложно.